что, ну, человек, который писал сценарий, Шальёпа его фамилия, он же не идиот. Потому что, во-первых, собираются деньги под предлогом то, что это кино, наконец-то, реальное, типа про реальные события. В этот раз не наврут, не покажут там НКВДшников и так далее. При этом берется история о 28 панфиловцах, которых не было в истории. Ну, типа, это вымысел, миф, придуманный советским журналистом, фамилию которого я забыл, чтобы повысить моральный дух бойцов на всех фронтах.